Так, усім привіт, кого не бачив, друзі. Для тих, хто не розуміє, що відбувається, я нагадую. мною запущено марафон з приводу того, щоб працювати місяць без вихідних. І наразі триває вже 10-й день. Починаємо, друзі. Давайте підмикаємо Укренерго ЛСГО. Так, ну що, друзі мої, на годину пів на 17-й. Початок не, еще не початок Короче, ребята, я скоро у меня рабочий день заканчивается И это, скажите, я скажу Я до вас вернусь Так, шановные ну, спевечизны На годиннику 18 го година Початок 18-го Мы продолжим наш еженедельник Наш тыжневик И смотрите, сегодня у меня тренировка Спины Хочете побачити людину слово? Ось я зараз говорю. Спочатку буде яєчня, потім буде спина і плечі. Давайте. Мила моя, люба моя. Мила моя, люба моя, я, Я сказав, я зробив. Це раз. Так, все, кто не пристегнутый, пристегнитесь. <соединяющие> Потому что мы, мы взлетаем, Опа! <соединяющие> Два. Ой, три. Четыре. Это помните был танец маленьких утят? Это вот уверенная, уверенная <соединяющие> улучшенная версия. Ну, а пока вам, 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 что делать нечего на меня смотреть? Вы пойте, вот это мыло моя, любо моя, цветы я сенси. Далекие горы, в вечернюю одену, И попрошу ведь разворы, чтоб не спав, не спав до дне. Чтоб летит на белые крыла, Пуши руки полопене, И принес ту рамку квиты, Что так любят очи сыни. Let's go! Мыло Хей-оу, ватсапенка Друзья, на разе вже 11 Одиннадцатый день 11 й рабочий день Без выходных Давайте я коли щось что придумаю Я до вас позже повернусь. Так, товариство Я вам кстати Я вам Я вам забыл сказать очень важную вещь Прикиньте, я сегодня с утра встал без будильника. я сначала разрядился. У меня, короче, он разрядился телефон, и я, бля, встаю подорванный такой, как на спазме, типа, бля, сколько время, сколько время, а я встал даже раньше будильника на 20 минут. Это, конечно, не капучино. Неранух с капучино, но тоже милюкино с cool. Да, ребята, на улице пахнет дождем, как и у меня на душе. Блять, как я раньше не замечал, что в Украине все такими чужими друг другу кажутся. Для каждого все такое чужое кажется. Как я раньше этого в Украине не замечал, я нихуя не понимаю вообще. Друзья, угадайте, кого раньше отпустили на годину с работы? Да-да-да, сам оно! На годиннику 16-та година, початок 17 а я уже біля моей хати. Буду зараз відпочивати. Хочете побачити людину слово? Дивіться, зараз будет яєчня, а потім будут відтискання. Вы сейчас офигеете. Смотрите, что у меня есть. Ну офигеть! Да-да, он не работает. 3, 2, 1, go! Друзья, я есть не, не буду! Ну простите, я пришел в магазин, а там не было яиц за 45, э, за 4,50 штука. Ну, не было. Ну, что вы хотите, что я брал за 70? 10 штук? Будут рамилки. А ну, скажите, у вас когда-нибудь была такая ситуация? Вот, вот, куда? Куда ее? Куда ее? Куда ее? Не, ну просто посмотрите, что у меня есть. Все, скоро по второй ебнем. Так, а ну-ка угадайте, кто забыл снять, как он делает отжимания, при этом обещав снять, что он делает отжимания. Я забыл снять, как я делаю отжимания, при этом, что я обещал снять, как я делаю отжимания. Ну, у меня осталось, ну, при этом я сделал, но это, скажите, я скажу, чтобы вообще не расстраиваться. Не расстраиваться. Я сейчас вам покажу последний подход на грудь. А что вы это забыли, да? пути, пути. Мыло моя, любая моя, святый ясен моя, моя я я я Так, а ну, этот, э, смотрите, пока я не забыл, вот вспомнил, блин, слава богу, смотрите, что я могу, сейчас, сейчас, сейчас. Не, ну это не слишком красиво получилось, сейчас, было прикольно, там просто были другие шорты, типа, и с ними было прикольно, типа, так вот снимаешь, чик. Так вот, ля, а вот ля, блядь, ну сейчас, сейчас, Так вот, чик, вот так вот, ля, вот так вот, опа, мыла моя. Мыла моя, люба моя, санся я сенсвит, я несу в очах до весь блокитный Извините, это было, наверное, не сильно красиво. Ну, там типа, чтобы был такой мощный завершение кадра такой. Йоу Ватсапінка, добрий бобри, ранок. Всі, хто заблудився на теренах Ютуба, я ласкаво прошу вас на мій ютуб канал, де вже 13-й день лля хуяре без... Он навіть кофе розлив раді вас. Без відпочинку. Ну, відпочинок я ральніше, мабуть, без вихідних. Так, друзья, что сегодня? Сегодня у меня где-то э, душевная роботка, а потом я сделаю пресик. Подивимось, давайте. Так, уважаемые спящизники, ранок-то тяжелый, я вам скажу, тяжелый ранок. Знаете, что я вспомнил? Я давно не ныл, как я устал и как не тяжело. И я понял, потому что я не был уставший, и мне было не тяжело пару дней. Хотя все то же самое было. Но сейчас, понимаете, оно больше, больше морально, то есть как это называется, больше ментально давит. Когда ты приходишь э, с ощущением пятницы, она на тебя передается. То есть у людей ощущение, какого конец рабочего дня. И даже если ты заряженный, она тебя все равно задавит, и такой, бля, пятница наконец-то. А ты уже так замаялся. Так. Уси седайте ривну, уси седайте ривну, и ля починаю размерковывать. Э, на самом деле у меня сейчас мало времени, поэтому давайте я сейчас чтобы себе напомнить, но потом будем говорить про то. Так, а будем говорить с вами про то, что мне показалось, я понял почему берут и оставляют на работе. Потом об этом поговорим. Блин, смотрите, короче, что за... 68 гривен дают такую бочку кофе. Ну, посмотрите, блин, ну ведро, блин. Это уже с карамельным сиропом, ёптить. Не, ну настоящая Укрэнерго. Так, ребята, почти я уже закончил, короче. Ой, почему в пятницу надо давать больше всего работы перед выходными? Ну вот зачем это? Вот скажите мне, пожалуйста, вот зачем, блядь? Давайте, ви, когда будет на годиннику 18 година я к вам повернусь. А, так, ну жопа, казацька, здоровенькі були, здоровенькі будем. На годиннику 18 година, початок 19. .00. Бачите, як мене ослепляє сонце. Божественно. Але насправді, знаєте, в чому річ? Що на вулиці пахне дождем, как і у мене на душе. Так, ребята, не знаю, я вам что сейчас сказать. Помню, что мы должны с вами поговорить о кое-чем. Этот, скажите, я скажу. Сейчас я пройду возле милиционеров, и все будет хорошо. Так, ну что, возле полицейских я прошел, ребята. Со мной все хорошо, и этот сказать все равно нечего. Но если нечего говорить, то вы же помните, мы в этот момент поем, мы ломоя. Мило моя люба Я, солнце, я, солнце, я несу. Все, ребята, я выгадал Я выгадал Сегодня делаем вправу на но. Я покажу, она прикольная. Я ее раньше делал, она реально забавная. Так, вы помните, что я вчера, как человек слова, обещал показать вам, как я этот ем яичницу я шню. И этот, скажите мне, скажу. И потом я пошел в магазин, и как человек слова не сдержал свое слово, потому что не было и за 4,50. Значит так, я сегодня ем яйца. Перед тем, как я буду делать ноги. Или после, ладно, неважно. И если мне кто-то скажет, что нужно есть белок после силовых тренировок, а не перед, я вам отвечу, что в таком случае я ем белок после вчерашней тренировки и перед сегодняшней. Смотрите, який мені пирожок достался з роботи. А, зелененький такий, а, зелений. Я його другу оставлю. Навірно. Отже, дорогі мої друзі, я зайшов додому, але тільки для того, щоб перевзутися, тому що я вже дуже задовбався ходити в кросівках увесь день. И скажите мне, будь ну кто-то так делает, вот так. Ну не я только один. Ну в магазин же ж можно, ну хоть на пять минуточек. Так, и пока я чё в магазин, вы помните, что мы никогда просто так ничего не делаем. Мы либо говорим про что либо мы спеваем. Так что давайте, три-четыре. И, и, и же ты по совести мусу. по

Не, братва, не подумайте, я точно не сошел с ума, ну просто, ну как я мог вам не показать такой закат, ну я же вас люблю, ну смотрите, блин, какой он офигенный, ладно, тут уже не видно, но он реально офигенный. Да, ребята, кто бы мог подумать, что с этой работой ежедневной, регулярной, выйти в метро, это будет, знаете, равносильно выйти в люди, ёпты, бля, как на торжество какое-то, ну посмотрите, какие золотые. Золотые, золотые, блин. Я даже раньше как-то на них так... Это, блин, ну золото Я просто ребенок, метрополитена, понимаете? Для меня это как, ну, типа ложка вилка, типа, он всегда под рукой. То есть, а тут смотришь, ебать, архитектура. Ой, боже, какой я пунктуальный. Блин, реально, аж, ош аж рыгать хочется. Смотрите, что у меня есть. смотрите, что у меня еще есть. Знаете, ребят, обычно, обычно говорят, да сними ты уже свои розовые очки. Посмотри на мир таким, как он есть. Знаете, сейчас настали такие времена, что хочется эти розовые очки, надо даже надеть, чтобы хоть немножечко вспомнить, как могла бы выглядеть или как выглядела радость в этой жизни. Я же, собственно говоря, помните, говорил вам, что надо поговорить о том, зачем люди берут на работу. Почему берут и почему оставляют. Так вот, ребята, из своих наблюдений могу сказать, что, скорее всего, люди берут на работу по своим особым вподобанием, личным. Зашел человек, не зашел. На твою порядочность, на твое воспитание никто встретить не будет. А вот оставлять тебя на работе будут так же, только по личным уподобаниям. По Потому что если ты делаешь все порядочно и честно, но, допустим, ты не хочешь общаться, или ты не хочешь особливо контактировать, человек может обидеться, и человек может всячески не осознавать, делать так Если и не работать

Просто тут палка о двух концах. Если сотрудник чувствует, что он нужен больше работодателю, чем работодателю нужен сотрудник... Сотрудник начинает чувствовать себя высокомерно и очень сильно важным. Если работодатель начинает чувствовать, что у него больше власти, потому что он дает зарплату, в рабочее место, то начинает, не должны на ставки, типа, фу ты хуевать, неважно, ощущать тебя, скажем так, не важно, по, как относиться по, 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 по графику, по нормам рабочим и по условиям и так далее. Да, что это все. уже, конечно, такое философия, ребята, начинает попахивать. Но поверьте мне, это разговаривать об этом можно как философ. А вот когда это ты все проходишь, там нет философия, там тебя так конкретно начинает за И главное помните. Кстати, сегодня выпускные у малых. Ребята, всех с выпускными, все выпускники этого года 2025, 2К25, так можно сказать еще или нет? Всех витаю. Всех, кто решил уже уехать за границу, счастья вам, хорошей дороги и реализации себя. Прославляйте Украину за границей. Всех, кто хочет здесь трудиться, сил, терпения, умения. И главное помните, завтра... Też będzie dzień.